Вам когда-нибудь хотелось создать уют и тепло в вашем доме без хлопот? Электрический камин Schönes Feuer 3D Fireline 2000 Blue с эффектом синего пламени от Grand Камин – это именно то, что вам нужно. Благодаря уникальной технологии 3D он имитирует живое пламя, добавляя стиль и современность в любой интерьер. Больше не нужно беспокоиться о дровах или копоти, ведь он отлично обогревает ваше помещение быстро и равномерно. Управление камином стало проще простого. Просто подключите его к электросети и управляйте через сенсорный дисплей, радиопульт или даже ваш смартфон. И что самое важное, это безопасно, с автоматическими системами защиты. Настройте уровень яркости, выберите один из 4 режимов огня и наслаждайтесь атмосферой настоящего камина, без лишних забот. Не упустите возможность превратить ваш дом в уютное пространство с Schönes Feuer 3D Fireline 2000 Blue. Закажите сейчас и ощутите разницу.